Уполномоченный по этике – это настоящий кризис-менеджер в системе государственной службы. Он разрешает конфликты, защищает законные права и интересы граждан и государственных служащих, а также способствует гармоничному взаимоотношению общества и государства. Жанадилова Айнагуль Балгушевна – одна из тех, кто выбрал эту профессию в качестве своего призвания. Сегодня она работает уполномоченным по этике аппарата акима Акмолинской области. Уполномоченные по этике, они имеются как освобожденная единица во всех регионах нашей страны, то есть во всех аппаратах акимов областей. Также освобожденная единица имеется в центральных государственных органах, министерствах. Во всех же других госорганах функции уполномоченного по этике, как правило, возлагают на человека, который снискал большой авторитет, уважение среди коллектива, имеющий достаточный жизненный опыт работы на государственной службе. В 2015 году впервые в истории независимого Казахстана была введена такая должность, как уполномоченный по этике. Те функции, которыми руководствуется уполномоченный по этике, прописаны в специальном положении, которое утвержден указом президента Республики Казахстан в декабре 2015 года за номером 152. Почему мне близка эта работа? Потому что в своей предыдущей деятельности более 20 лет я проработала в органах прокуратуры, призванной обеспечивать именно законность, на всех уровнях. Поэтому здесь то же самое, это основное разъяснение законодательства в сфере государственной службы, противодействия коррупции, норм этического кодекса, конечно же, выявление, профилактика правонарушений, принятие мер к правонарушителям и защита прав, интересов самих государственных служащих. В общем-то, по своему содержанию работа во многом схожа с моей предыдущей работой. И здесь она, конечно, более шире, потому что приходится рассматривать вопросы в разных сферах, в законодательстве, в сфере земельных отношений, государственных услуг, госзакупа и так далее. К сожалению, в практике нередко, буду откровенна, встречаются такие конфликтные ситуации, и такие ситуации в целом, когда проблема не разрешается, скажем так, когда чаще всего это связано с тем, когда государственные служащие не готовы принять на себя ответственность, не признают тех нарушений, которые они допустили. Примеры есть, множество примеров, когда госслужащие отказываются от того, что они совершили, пытаются ввести в заблуждение и так далее. Но проведя весь тот комплекс мероприятий, направленных на выявление данного, установление какого-то конкретного факта, конечно, собирается материал дисциплинарного дела, которые в дальнейшем уже переходят в стадию служебного расследования и направления дисциплинарного дела на Совет по этике, либо на дисциплинарную комиссию, в зависимости от категории государственного служащего. Тогда как этот вопрос можно было изначально решить, раз факт случился, госслужащие в соответствии с этическим кодексом призваны быть честными, и нарушение, если им допущено, то, конечно, нужно уметь признать данное нарушение и быть готовым понести заслуженное наказание. Есть такие моменты, когда конфликт происходит между двумя коллегами. Это могут быть два руководителя подразделения, или два сотрудника одного отдела, одного управления, ведомства. Конечно же, здесь, когда есть конфликт между двумя коллегами, это может быть и подчиненный руководитель, руководитель с подчиненным и так далее, то, конечно же, это неблагоприятно воздействует в целом на морально-психологический климат в коллективе. И когда два профессионала в своем деле, люди, которые внесли определенный вклад в развитие данного государственного органа, в его, так скажем, эффективность работы, и когда переходят отношения на личности, конфликт происходит, он не разрешается
вот на своем начальном этапе, то, конечно же, это всегда печально, когда приходится разбираться в таких случаях, отбирать объяснительные, проводить какие-то мероприятия для того, чтобы наказать этих сотрудников в том случае, когда они не признают своего неэтичного поведения в отношении друг друга. Конечно, при разрешении какого-то определенного конфликта мною изучается вот постфактум, да, какая там обстановка, какие меры приняты, нет ли какого-то давления со стороны руководства и так далее. В данный момент мною в обязательном порядке изучается. Я часто бываю, как напрямую могу, в общем, интересуюсь дальнейшим, да, состоянием, так и через свои как бы доверенных лиц, через руководство, путем тем же самым проведением анкетирования, которое вот у нас предусмотрено нашим положением. Поэтому данный вопрос находится на постоянном контроле. Уполномоченные по этике ежеквартально формируют отчет о проделанной работе. Данный отчет направляется в агентство по делам государственной службы. То есть мы работаем в тесном контакте, в тесном сотрудничестве именно с агентством по делам государственной службы, с департаментом по противодействию коррупции и другими правоохранительными органами. Регулярно проводятся совместные встречи с госслужащими МИО, в том числе с привлечением общественности, средств массовой информации. Есть в качестве примера можно привести вот событие, когда вот на всю страну было озвучено видеообращение одного из сельских акимов, одного из районов, где он, значит, обвиняет свое руководство, то есть руководство акимата района, в оказании давления на него. При, значит, изучении данного факта я выехала в данный сельский округ, непосредственно с ним встретилась, беседу проводила, выяснила, в связи с чем, да, что послужило тому, чтобы вот так во всеуслышание заявлять об этом. Но было установлено, что действительно было оказано какие-то определенные неправомерные действия в отношении данного сотрудника. Не состоятельные были те 2 дисциплинарных взыскания, ранее на него наложенных, и вот, которое вот планировалось заседание дисциплинарной комиссии, оно бы привело к увольнению данного сотрудника с государственной службы. Но изучив все материалы дела, приняв соответствующие меры, ранее наложенные взыскания на сотрудника в виде выговора, неполного служебного соответствия, они были отменены распоряжением акима района. Ну и, соответственно, значит, отпал вопрос и в проведении 3-го заседания дисциплинарной комиссии. На сегодняшний день сотрудник продолжает работать. Периодически я ему звоню, звонила, да, по крайней мере, в какое-то определенное время. Человек полностью, в общем-то, выражает благодарность в том, что его права были защищены, и продолжает работать. Здесь же проведена соответствующая работа с руководством акимата района, определенные рекомендации, также даны им рекомендации по недопущению впредь подобных фактов. Безусловно, анонимное анкетирование, они проводятся в соответствии с положением об уполномоченном по этике, и, конечно же, они дают свои положительные результаты. Именно анонимное анкетирование, вот разработанное агентством по делам государственной службы, оно состоит из 14 вопросов. Эти вопросы они не меняются, по крайней мере, на протяжении вот нескольких лет, но они дают точную картину состояния климата в том или ином коллективе. И данные результаты анонимного анкетирования на постоянной основе мною изучаются, анализируются. В зависимости от его результатов, если есть какая-то, значит, наблюдается какая-то проблема в том или ином коллективе, то первому руководителю ведомства направляются определенные рекомендации. И если говорить, вот опять-таки,
про статистику, то уже за истекший период этого года в адрес акимов районов, руководителей областных ведомств направлено 15 рекомендательных писем, именно по разработанных на основании результатов анонимного анкетирования. В дальнейшем это положение дел изучается, ну, как бы в динамике, да, и результаты также показывают, что после принятия определенных мер ситуация улучшается. То есть там разрешается, допустим, конфликт интересов. Далее руководитель начинает себя вести так, чтобы госслужащие, его подчиненные, оказывали ему большее доверие. Или же когда руководителям допускались, допустим, какие-то моменты, давались поручения своим подчиненным, которые выходят за пределы его должностной инструкции. Ну вот примерно такого плана вопросы, и данные вопросы, они решаются по результатам анкетирования. Вообще вот исходя из практики я прихожу к выводу, что в целом всех государственных служащих условно можно разделить вот именно нарушителей, да, не всех госслужащих, а те, кто попадает в зону критики, кого привлекаем к ответственности. Это те люди, те госслужащие, которые не знают, элементарно не знают норм законодательства. То есть требования законодательства достаточно ими не изучены для того, чтобы их благополучно применять на практике. А вторая категория – это те, которые знают нормы, но при этом не умеют применять их на практике. То есть они знают, что это нельзя делать, но тем не менее где-то неправильно допустили что-то, нарушили из-за того, что недостаточно понимают, как это применять, да? Как это соблюдать. И вот третья категория госслужащих – это те лица, которые знают все установленные требования, взяли на себя ограничения, знают, что они обязаны, значит, соблюдать данные ограничения, но умышленно этого не делают и совершают правонарушения. Вот как раз таки с третьей категории, которые знают и умышленно не выполняют, все понятно, да, с ними. Конечно же, применяются к ним меры дисциплинарного взыскания, применяются другие какие-то определенные меры, вплоть до их увольнения с государственной службы. А вот задача с первой и второй категорией лиц – это, конечно же, уже наша работа. Мы обязаны их научить, мы обязаны их остановить, подсказать, разъяснить и так далее. И вот именно с этими двумя вот категориями мы больше всего ведем работу. У нас есть индивидуальная консультативная беседа. В каждом случае отдельно проводим беседу, принимаем все меры для недопущения. Есть. Конечно же, я опираюсь и привлекаю зачастую специалистов в определенных сферах. Допустим, проводится какое-то служебное расследование по нарушению этических норм при рассмотрении вопроса в сфере земельных взаимоотношений. Конечно же, данный конфликт или данное нарушение этики, оно было допущено вследствие неудовлетворенности предоставленным ответом отделом земельных отношений. То есть здесь, конечно же, для объективности рассмотрения данного вопроса и для полноты обеспечения всестороннего подхода к рассмотрению обращения часто привлекаются сотрудники других ведомств, специальных ведомств, тех же земельных отношений или по вопросам государственных закупок, инспекция труда. Так часто бывает, мы приглашаем сотрудников департамента по расследованию экономических преступлений, ДВГ, привлекаем специалистов для изучения, более углубленного изучения вопросов, допустим, финансового
плане и так далее. Когда мы говорим об этике, об этическом кодексе, я всегда говорю, это тот наш самый кодекс, который мы с вами проходим еще в детском саду. То есть, что такое хорошо и что такое плохо. Как госслужащий должен себя вести на работе, на службе, как он должен себя вести во внерабочее время, то есть в быту, во взаимоотношениях с друзьями, в семье, в конце концов. Вот поэтому это свод установленных правил. Государственные служащие всем своим поведением должны быть примером для окружающих. И ни в своих действиях, ни в своих выражениях не подавать повод для критики со стороны общественности. Просто-напросто соблюдать законность. И, конечно, это мы подразумеваем в первую очередь и этику, нормы этического кодекса. Все прописано, все очень подробно прописано в этическом кодексе по вопросам взаимодействия, соблюдения субординации, если мы говорим о взаимоотношениях с руководством, взаимоуважении друг к другу и способствованию каждому госслужащим благоприятному морально-психологическому климату, который в конечном итоге влияет на эффективность работы самого госоргана, да, а в целом и на эффективность госаппарата в целом. И на сегодняшний день недостаточно быть профессионалом, просто быть профессионалом в своем деле, да. Пусть он будет самый лучший профессионал, пусть его все ценят, но если он допустит какое-то неэтичное поведение, грубость по отношению к коллеге или обратившемуся лицу, то, конечно же, все его заслуги, они будут просто-напросто перечеркнуты. Поэтому сегодня для того, чтобы быть востребованным, быть эффективным сотрудником, прежде всего и самое основное – это соблюдать, быть профессионалом и быть высокоэффективным, высокоэтичным человеком. Ну, просто-напросто соблюдать все те требования, которые установлены законодательством. То есть, если есть требования не нарушать правила дорожного движения, скорость, установленную скорость, да, значит, его нужно соблюдать. Госслужащие ни в коем случае не должны рассуждать так: придет штраф, я оплачу, мне главное успеть там в 7 дней оплатить и так далее. И тем самым как бы нет, если этот государственный служащий будет системно нарушать допускать данные нарушения, да, то в полной мере он может быть привлечен за эти же нарушения к дисциплинарной ответственности. Потому что основной принцип служебной этики государственных служащих является законность. Законность, да. То есть соблюдение законности. То есть требования законодательства в любой сфере. В целом, показатели деятельности Института уполномоченных по этике свидетельствуют о положительных тенденциях повышения уровня доверия как со стороны государственных служащих, так и со стороны населения. Подтверждением этому является рост обращений и жалоб непосредственно в адрес уполномоченного по этике на телефон доверия. Также этому свидетельствует относительное сокращение количества правонарушений законодательства в сфере государственной службы, норм этического кодекса со стороны госслужащих, а также активная роль уполномоченного по этике в вопросах по противодействию коррупции, обеспечению определенных превентивных мер в данном направлении работы, в том числе во взаимодействии с уполномоченными органами. Основной задачей на предстоящий период для уполномоченных по этике является повышение эффективности принимаемых профилактических мер, направленных на строгое соблюдение госслужащими норм этического кодекса и требований законов о государственной службе, противодействия коррупции, а также повышение уровня доверия к Институту уполномоченных по этике как со стороны самих государственных служащих, так и со стороны общественности. Дорогие друзья, коллеги, я верю, что в современном мире для формирования гармоничных взаимоотношений государства и человека необходим диалог. Сообщайте о всех нарушениях. О всех нарушениях служебной этики вы можете сообщить на телефон доверия
аппарата акима Акмолинской области, а также непосредственно мне, как уполномоченному по этике. Не оставайтесь в стороне.